Не каждый человек может сказать, что у него 3 дня рождения. Да, это, конечно, уже перебор. Но что поделать? Так уж случилось в моей жизни. Сам я такого не планировал. Первый раз мне чудом удалось выжить во время первой чеченской кампании. Я, молодой офицер, попал туда даже сам, толком не зная, куда нас отправляют. После тяжелейшего ранения в госпитале шансов на выздоровление врачи практически не давали. Но мой молодой организм взял свое, и к величайшей радости моей матери я вернулся домой. Матушке моей понадобилось много сил и здоровья, чтобы поставить меня на ноги. Возможно, именно это и подкосило ее здоровье и укоротило ее жизнь. После долгой реабилитации я все-таки вернулся к нормальной и полноценной жизни. А вот многие мои товарищи так и не смогли. Я уже не говорю о тех, кого мы навсегда потеряли, кто вернулся домой грузом 200 в цинковом гробу. Вечная им память. А вот покалеченных физически и психологически я встречал в те времена много, и меня это очень сильно беспокоило. Я видел, что надеяться на помощь государству многим из них не приходится, либо ожидание помощи затягивалось на долгие годы, а людям нужны были протезы, инвалидные коляски, дорогостоящие лекарства для полноценного существования. Понятно, что стране в то время тоже было тяжело, середина 90-х. Государство только начинало выкарабкиваться из безработицы и нищеты. Предприятия еле-еле выживали и с трудом держались на плаву, работы не было, кругом разгул преступности и бандитизма. В стране провели балбратки всех калибров и мастей. В эти самые времена мне чудом удалось наладить свой бизнес. Дела сперва со скрипом, но пошли. Дальше лучше. Появились заказы, я даже набрал небольшую бригаду работников. Короткий срок мое предприятие стало приносить прибыль. Для тех времен это было скорее исключение, чем правило. Не давало мне покоя только то, что многие мои товарищи так и оставались до сих пор без помощи государства и были оставлены наедине со своими проблемами. И вот я решил сам помогать своим друзьям, взвалить все заботы о своих покалеченных сослуживцах на свои плечи. Прикинув все за и против, рассчитав все риски, я взял в одном небольшом коммерческом банке кредит на очень выгодных условиях. Бизнес мой шел в гору, и я был уверен в своих силах, считая, что никаких проблем с выплатами по кредиту не будет. На эти деньги я купил несколько колясок для тех, кто был обездвижен, заказал изготовление нескольких протезов, оплатил путевки в санаторий на реабилитацию, закупил дорогостоящие импортные лекарства. Какое-то время мне действительно удавалось вовремя погашать выплаты по кредиту. Но времена меняются, и в какой-то момент что-то пошло не так. Бизнес мой схлопнулся, и я оказался неплатежеспособным. Через пару месяцев меня уже трясли кредиторы. Никакие объяснения и просьбы дать отсрочку по платежам не действовали. Меня поставили на счетчик. Матушки моей к тому времени уже не было на свете, и мне пришлось продать квартиру. Но этой суммы было недостаточно, чтобы покрыть долги по кредиту, процентам и штрафам. Мне грозила расправа. Нужно было что-то делать. И вот один из моих знакомых по боевому оружию предложил схорониться на время у его крестного, где-то в глухой тайге в Иркутской области. Дядя Аркадий был егерем и жил на своей лесной заимке вдали от сел и деревень. Как настоящий отшельник из лесу выходил только по большой надобности. Сотовой связи тогда еще не было в таком виде, как сейчас. Я напишу крестному письмо, попрошу помочь тебе схорониться на время. Найдешь в деревне одного охотника по прозвищу Ингу. Он тебя проведет на заимку Аркадия. Не дрейф, друг, все будет хорошо. Отобьемся. Дай бог пройдет время, и все само собой утрясется. Так успокаивал меня мой однополчанин, и я решил довериться ему. На следующий день я отправился в путь, заметая следы, чтобы меня не могли вычислить. Через 10 дней я добрался до той самой нужной мне деревни. А еще через пару дней я уже был на месте, на лесной заимке дяди Аркадия. Наверное, мой знакомый как-то уж очень хорошо отзывался обо мне в письме, потому что из мрачного и сурового лесника Аркадий превратился в доброго и приветливого человека, готового помочь мне во всем. Обещал научить охотиться, хоть мне и самому приходилось стрелять на войне. Так началась моя лесная жизнь в далекой тайге.
Оказалось, что у Аркадия Валерьяновича жил раненый медвежонок. Он потерял мать, и егерь нашел малыша в лесу совсем истощенным. Мы стали вместе с егерем ухаживать за диким зверем, лечить, кормить, и очень привязались к сироте. Пахом рос очень быстро, вес набирал не по дням, а по часам, и уже через несколько месяцев был довольно крупным молодым медведем. Пока медвежонок был маленький, то везде ходил за мной как ручной, и за грибами, и за ягодами, да и просто по тайге погулять. Первое время он любил лежать у меня на коленях. Дядя Аркадий смеялся. «Вы прямо как сладкая парочка. Ты сильно к зверю-то не привязывайся, а то уедешь, а мне потом что с ним делать?» На зиму Пахом залег где-то в тайге в спячку, как и положено медведю природой. А в апреле пришел к заимке отъедаться после зимы. «Не забыл, значит, своих друзей», — заключил дядя Аркадий. А я радовался. С Пахомом веселее было в тайге, так мне казалось. К лету он окончательно отъелся, нагулял веса и стал похож на настоящего взрослого зверя. А в конце августа меня таки нашли мои кредиторы. Вернее, не они сами, а те братки, которых те наняли. Как нашли — загадка. Но сейчас это уже не важно. В этот самый момент ни Аркадия Валерьяновича, ни Пахома рядом с избушкой не было. Егерь ушел на дальний участок по делам. Пахом где-то промышлял в тайге. Я сразу понял, что они приехали меня убивать. Взять с меня все равно было нечего. Избивали меня эти амбалы долго и жестоко. Сперва я как мог пытался дать отпор, ведь я все-таки в прошлом военный офицер и просто так отдавать свою жизнь не собирался. Но силы все же были неравны. Я не знаю, почему они меня просто не пристрелили. Видимо, это было слишком просто и безболезненно. Нужно было меня по максимуму измочалить. Потом мое бездыханное тело оттащили подальше от избушки, скинули в неглубокую яму, на дне которой валялись ветки, старые корни, и закопали. «Собаки, собачья смерть», — сказал самый главный амбал и плюнул на мою свежую могилу. Через сколько времени я очнулся, не знаю. Сверху куча веток и листвы. Сильно болела спина. Пошевелив ногами и руками, я понял, что живой. Но как выбираться? Я же заживо похоронен в тайге. Спасло меня только то, что ветки и корни образовали под толщей земли пустоты, и у меня была возможность дышать. А еще бородки, будучи в полной уверенности, что я мертв, не сильно постарались засыпать мою могилу землей. Видимо, решили, что и так сойдет. Вдруг я услышал прямо над собой какое-то сопение. Это был Пахом. Точно он, подумал я, и стал, как только хватило сил, звать его на помощь и попытался шевелиться в своей могиле. Пахом почуял меня и стал раскапывать мое последнее пристанище. Он яростно рыл лапами землю, а потом также остервенело вытаскивал из ямы ветки и коряги. Через некоторое время мне удалось выбраться из могилы. Вот так вот я родился на свет еще раз. Пахом, увидев, что я жив, развернулся и ушел в лес. На следующий день в избушку вернулся дядя Аркадий. В тайге он наткнулся на лагерь моих убийц. Проверять, что там в лагере, он не решился. И так было все понятно. Пахом нашел их и пришел мстить за своего друга. Он рвал их на части и в живых никого не оставил. Теперь никто не знал, где я, мои кредиторы считали меня умершим. Я остался жить в тайге еще на несколько лет. И только когда до меня дошли сведения, что ни того самого банка, ни тех, кому я задолжал, больше нет, я вернулся в свой родной город. Хотя с тех пор все больше скучаю по своим таежным друзьям и всерьез подумываю вернуться в те края насовсем. Понравилась история? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Впереди еще много всего интересного. Всего доброго.